Хочу вас поприветствовать, дорогие друзья. На самом деле, вот очень приятно, что наше первое в этом году мероприятие, связанное с началом года волонтерства, мы проводим здесь, совместно с таким замечательным проектом, как «Школа наследия». Мы всегда рады видеть школу, участников школы у нас в стенах нашего здания на Гагаринском. И мы очень рады, что вы так откликнулись на наше предложение провести это первое мероприятие здесь. Я скажу буквально несколько слов о том, почему мы здесь сегодня собрались, почему здесь находится наш замечательный гость из Франции, и с чем Общество охраны памятников подошло на сегодня к году волонтерства в России. 1,5 года назад, когда мы только-только задумались о необходимости возрождения вообще тематики добровольчества, волонтерства в сфере сохранения памятников, мы познакомились с такой, на самом деле, уникальной организацией, как «Рампар», о которой нам наш гость сегодня расскажет. Мы заключили соглашение о сотрудничестве, посмотрели французский опыт. Французские волонтеры побывали на наших объектах. И сегодня мы считаем, что развитие добровольческих волонтерских инициатив является некой дополняющей моделью во всех тех мерах, которые сегодня государство и общество принимают по сохранению наследия. В прошлом году мы организовали работы в Москве на 2 объектах культурного наследия. Это башня Донского монастыря, памятник федерального значения, и дом Полибина, находящийся на улице Бурденко. И одним из, всего рассказывать не буду, одним из выводов, которые мы сделали, конечно, то, что работ у нас больше, чем волонтеров. И поэтому в прошлом году мы приняли решение, пока не сезон, организовать такой проект, как «Школа волонтеров», который мы тоже сегодня вам представляем. А школа волонтеров — это не какое-то скучное место, где кого-то чему-то учат. Это как раз способ привлечь молодежь, привлечь новых людей к самой теме. Поэтому в эту школу еще есть запись, и если у кого есть желание, через сайт ВАПИК вы можете в эту школу записаться. А школа это будет выглядеть, как мы говорим, курс молодого бойца, чтобы человек, придя к нам в школу, заинтересовался самой темой наследия, понял, что это, почему это важно ценить, как на самом деле просто помочь, потому что у нас там будут организованы 3 мастерские, где мы покажем простейшие работы по расчистке дерева, камня, железа, металла. И пройдя этот курс молодого бойца, мы хотели бы, чтобы наш волонтерский добровольческий корпус, он бы вырос. И вырос бы ровно на 400 человек, а именно столько людей мы планируем обучить в нашей школе. И второй момент, мы в ней хотели увидеть людей заинтересованных, которых мы бы еще подготовили на более углубленной программе координаторов волонтерских проектов. Но сегодня мы послушаем французский опыт. Тут сложно представлять, потому что Фабрис все нам расскажет. Дело в том, что это чем-то похоже на те реставрационные строительные отряды, которые были у нас, в нашей стране, но это движение, которое все-таки современное, и там определенные подходы в этом есть. Я всегда говорю о том, что мы не учимся у французов реставрации, ни в коем случае. У нас есть своя школа замечательная, мы учимся именно подходом к тому, как сделать так, чтобы замотивированный человек действительно пришел и вложил свою силу, свое время в сохранение объектов культурного наследия. Спасибо вам большое. Я передам еще слово Константину Петровичу Михайлову. Коллеги, друзья, очень кратко, буквально 2 слова, чтобы не отнимать драгоценного времени у нашего гостя. Гость у нас сегодня очень интересный, и сам по себе, и как представитель организации, имеющий многолетний опыт организации этих волонтерских добровольческих работ во Франции и других странах Европы, а теперь с прошлого года еще и в России. Как-то так, видимо, сложились созвездия. Я подумал, сегодня мы с Фабрисом сегодня уже беседовали, что примерно в одно и то же время возникло во Франции движение «Рампар». Организация в 1966 году, этот же год является годом основания Всероссийского общества охраны памятников истории и культуры. Видимо, что-то какие-то одни и те же культурные и философские, наверное, процессы в разных концах Европы шли, что люди стали массово обращаться к проблемам сохранения наследия. Может быть, нам сегодня Фабрис еще расскажет, что он думает на этот счет. Мы не успели об этом с ним поговорить.
Поэтому у нас традиция тоже ведь очень почтенная. Те, кто застал еще хотя бы на излете, подобно мне, советские времена, помнят, какое это было мощное движение. Мы тогда не употребляли слово «волонтер», говорили «добровольные помощники реставраторов». Это было очень мощное, могучее, я бы сказал, движение, объединявшее молодежь и людей старших поколений, причем работавшее не сезонно, а круглогодично. Бесконечные субботники, воскресники в Москве и ближайших окрестностях. Я это помню прекрасно, сам принимал в них участие в некоторых. Летом, в теплый сезон, выездные лагеря, которые сейчас мы называем кампусами, в самых разных концах страны, на Соловецких островах, на Валааме, в Кижах, в усадьбах. Причем от желающих отбою не было. Я помню, когда, по-моему, весной еще 1987 года, я работая в газете «Собеседник», мы там попытались тоже внести свой журналистский вклад в эту историю, напечатали крохотное, буквально несколько строк объявления, что в Ступинском районе Подмосковья организуются работы по 2 объектам, обращаться туда-то. Это был просто шквал, обвал звонков, писем. Сотни людей туда стремились попасть, так что в конце концов организаторы стали нас просить: сделайте что-нибудь, чтобы они перестали звонить, приходить и приезжать, потому что мы уже не можем принять столько людей. Вот такой был неподдельный энтузиазм, потому что это была не только возможность внести свой вклад в реставрацию, в спасение тех или иных памятников, а еще и совершенно понятно, это была возможность социализации, самоутверждения, отыскивания в себе социальных талантов, талантов лидеров, организаторов. Многие молодые люди тогда сквозь эту школу прошли, и не надо думать, что это все бесследно как-то смыто было вот этой вот волной 90-х годов. Это, конечно, было не так заметно, но это продолжало существовать. Совсем недавно мы присутствовали в Министерстве культуры на юбилейном, тоже, кстати, 50-летии вечере студенческого отряда, который реставрировал Соловки университетского. И этот отряд сквозь все эти годы, он продолжает существовать под разными вывесками, он это знамя пронес, и продолжают люди ездить на Соловки, в том числе и те, кто ездил туда еще в 70-е годы. Это такая традиция, которая только почтение вызывает. Но что еще, я думаю, важно нам всем понимать, может быть, наш французский гость тоже об этом немного расскажет, что, на мой взгляд, по крайней мере, вот движение волонтерское, движение добровольческое не исчерпывается только работами вот по реставрации или по очищению от мусора памятников архитектуры. Это очень важная составная часть. Но мы должны, я думаю, как-то стараться шире на это взглянуть. Вот по инициативе, кстати, ВАПИК будет организовываться ресурсный центр помощи волонтерским организациям в сфере сохранения наследия. Об этом шла речь на последнем заседании Совета по культуре при президенте. Там президент ВАПИК Галина Ивановна Маланчева этот вопрос подняла и получила позитивную реакцию. Я надеюсь, что Министерство культуры этот центр создаст. Ну и надо, я думаю, что называется, весь товар лицом показать, потому что такое, собственно говоря, добровольческая работа в области наследия. Это и все то, чем мы здесь занимаемся. Да, это и не только мы причем. Если почитать, так сказать, интернет, Facebook, социальные сети, мы видим, что огромное количество людей заняты тем, что на чиновничьем языке занимается мониторинг объектов культурного наследия и их фотофиксация. Люди ездят по провинциям за свой собственный счет, на свой страх и риск иногда, по труднопроходимым дорогам, делают отчеты. Другое дело, проблема, что эти отчеты, их некому пока их анализировать, некому принимать по ним меры, но эта информация накапливается. Наша задача, наверное, общая, сделать так, чтобы государство, получая эту информацию, создало некий аналитический центр и некий центр административной реакции на них. А градозащитные объединения, которые существуют как минимум в 30 городах, те, которые нам известны, с которыми мы поддерживаем связи, что это как нечистое волонтерство? Вся вот эта вот титаническая работа по выявлению памятников, по изучению, натурному обследованию отдельных зданий, ансамблей целых городских кварталов, работа по подготовке заявок, предложений на государственную охрану,
Работа когда все это делается исключительно на общественных добровольных началах, это и также волонтерство в сфере сохранения культурного наследия. Я думаю, если наше государство дойдет до того, чтобы оказывать волонтерам, а ведь 2018 год, начавшийся, объявлен годом волонтера, и наша задача именно в этом году заложить какую-то основу вот этой вот государственной поддержки и сотрудничества с государством для волонтерских организаций. Вот мы сейчас от нашего гостя Фабриса узнаем, как это дело поставлено во Франции. Там весьма солидный опыт уже накоплен за эти 50 лет. И наша задача сделать так, чтобы государство способствовало, видимо, всему комплексу волонтерских усилий, в том числе даже и то, что сейчас здесь, в этой аудитории, происходит. Ведь огромная часть этой работы – это просвещение, пропаганда ценностей, наследия, знакомство людей с ним, и через это вовлечение их, собственно, в процессы сохранения. И у ВАПИК на эту тему был прекрасный опыт, который в разных регионах продолжается, то, что называлось проектами «Выход в город», «Открытый город» в Петербурге. У Архнадзора на эту тему также накоплен тоже хороший опыт и экскурсий, и публичных лекций. Да, собственно, и весь проект «Школа наследия», сооснователем которого был Архнадзор, это есть такой вот волонтерский просветительский проект. Поэтому я от всей души нам всем вместе желаю собрать воедино этот опыт, представить его тем государственным структурам, которые будут заниматься реализацией волонтерских программ поддержки волонтеров, с тем, чтобы мы могли, так сказать, всю нашу работу поставить на правильные такие рельсы на ближайшие годы. Я имею в виду не только и даже не столько, может быть, какую-то денежную непосредственную помощь, вряд ли, но вот по части организации и координации работы, по части того, как государство может помочь и снять ненужные абсолютно барьеры, иногда возникающие на пути и волонтеров, и добровольцев, и реставраторов, и исследователей. Вот я думаю, здесь очень хорошая перспектива для совместной деятельности. Поэтому теперь давайте, наконец, послушаем нашего французского гостя, который, я уверен, расскажет и о том, как происходит сотрудничество волонтеров с французским государством. Оно тоже весьма многообразно. Спасибо. Я просто представлю. Фабрис Дюфо, руководитель международных проектов Ассоциации Рампар. Bonsoir à toutes et à tous. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Je suis extrêmement heureux d'être accueilli ce soir à Moscou par mes collègues de VOPIC. Мне чрезвычайно приятно находиться сегодня в Москве вместе по приглашению моих коллег из ВОПИК. Je remercie Artyom Demidov pour cette invitation chaleureuse, mon collègue Pavel, Olga Shtaneva aussi qui a beaucoup œuvré pour préparer cette mission. Артем, Инна, Татьяна, большое спасибо за такую прекрасно подготовленную миссию. Я представляю, сколько усилий вам пришлось потратить для того, чтобы организовать это мероприятие. Et c'est un plaisir d'autant plus grand pour moi d'être ici ce soir que c'est pour vous une journée particulière. И для меня чрезвычайно приятно находиться сегодня на таком прекрасном мероприятии, и я надеюсь, для вас это мероприятие будет столь же приятным и интересным. Et je sais que vous vous êtes rendu disponible pour venir ici ce soir nous écouter, puis participer aussi aux échanges qui auront lieu ensuite. Donc c'est un grand plaisir et je vous en remercie. Большое спасибо, что нашли время сегодняшним вечером посетить это мероприятие. И мне будет чрезвычайно приятно, если вы сможете также в нем поучаствовать. Надеюсь, что у нас будет интерактив. Alors Constantine a bien introduit l'objet de ma présentation, qui est de partager avec vous l'expérience d'un mouvement associatif qui s'appelle Rempart. Константин, большое спасибо за вступительное слово касательно нашей ассоциации. Да, наша ассоциация Ремпар – это союз ассоциаций по охране наследия и народному просвещению. Et dont j'anime depuis un certain nombre d'années la coopération internationale. И я занимаюсь вопросами международного сотрудничества, являюсь руководителем международного отдела союза Ремпар. Alors dans cette présentation, je vais introduire un petit peu l'histoire de ce mouvement associatif. И в моей презентации я бы хотел коснуться исторических моментов развития нашего союза. Quelle est son étendue en France, quel est l'impact de son travail. Влияние нашего союза на развитие данного направления во Франции, на его исторические аспекты. Et j'évoquerai donc les différentes activités qui sont conduites et aussi l'activité principale qui est le chantier de bénévoles.
Также я в своей презентации коснусь моментов различной деятельности нашего союза и, разумеется, большую часть активности, деятельности наш союз осуществляет с участием добровольцев. Et comment, grâce à cet outil, le chantier de bénévoles, nous parvenons à mobiliser les jeunes pour la sauvegarde du patrimoine. И благодаря волонтерскому движению у нас появилась прекрасная возможность привлечь молодежь к защите наследия, к защите исторических памятников. Et vous comprendrez que pour nous, au-delà de la mobilisation des jeunes pour le patrimoine, c'est aussi la mobilisation des jeunes pour prendre des engagements dans la société. И помимо самого факта привлечения молодежи к защите исторических памятников, подобные действия, они помогают привить молодежи социальные навыки и навыки социальных обязательств перед обществом. Donc Rempart est une association comme VOPIC qui s'est créée en 1966. Как вы уже знаете, наш союз был учрежден, как и ВОПИК, в 1966 году. Dans un contexte assez particulier en France. И действительно, те исторические условия, в которых он формировался на тот момент, были непростыми. Les années 60, c'est le début d'une prise conscience de la valeur du patrimoine. Именно в 60-е годы XX века общество начало осознавать всю значимость исторического наследия, исторических памятников. C'est aussi un mouvement de développement intense du nombre des associations en France. Это был пиковый момент развития многочисленных ассоциаций, связанных с историческим наследием во Франции. C'est le contexte des 30 Glorieuses. Это было действительно великое время. C'est un moment de croissance économique où les personnes commencent à se détourner des objectifs purement matériels, mais commencent aussi à s'intéresser aux loisirs et notamment à la culture et à la sauvegarde du patrimoine. Помимо самого экономического подъема, который Франция испытывала на тот момент, население начало интересоваться именно социальными, человеческими ценностями, и в частности можно отметить высокий рост интереса к историческому наследию. Et à ce moment-là, il y a une double coïncidence qui se produit, c'est qu'il y a une émission de télévision qui est très connue, qui s'appelle Chef-d'œuvre en péril. И на тот момент можно говорить о присутствии некого парадокса. Была очень популярная телепередача, эмиссион Chef-d'œuvre en péril. «Шедевры под угрозой». Et en même temps, donc c'est une émission qui met en avant des initiatives de bénévoles sur du patrimoine. И подобная передача, она популяризировала именно добровольческие инициативы. Et en même temps, il y a une volonté de réunir ces différentes initiatives. И на тот момент как раз именно и появилась глобальная инициатива об объединении подобных направлений волонтерства. Qui va se constituer au sein d'une association qui va s'appeler Rempart. И в фактическом плане это выразилось в учреждении союза Ремпар. En 50 ans, l'association s'est véritablement développée, avec aujourd'hui 180 membres. И с тех пор наш союз действительно очень масштабно развился и включает в себя порядка 170 ассоциаций, 180 локальных, региональных ассоциаций. C'est une organisation qui œuvre donc au niveau national et qui a des agréments et des accords et des reconnaissances de différents ministères. Мы можем говорить о признании нашего союза на государственном национальном уровне и поддержке многих инициатив со стороны государства. Et c'est un mouvement associatif qui lie citoyenneté et patrimoine. И подобный ассоциативный дух, он соединяет между собой волонтерство и историческое наследие. En partant du principe que l'engagement des citoyens peut se faire pour la sauvegarde de leur patrimoine. И мы отталкиваемся в нашей деятельности от принципа, что социальные обязательства, они могут привести гражданина к защите исторического наследия. Derrière chaque association qui est membre du réseau Rempart, il y a un ou plusieurs sites. Donc là, vous voyez différents sites qui sont gérés par des associations Rempart. Как вы можете видеть на данном слайде, у каждой ассоциации участницы нашего союза имеется несколько объектов. Et donc les associations ont une répartition nationale. À peu près toutes les régions de France
comportent des associations qui se revendiquent de l'Union Rempart et qui sont membres de l'Union Rempart. И подобные ассоциации, они находятся по всей территории Франции. Здесь на данном слайде представлены все региональные ассоциации, имеющие подобные объекты. Alors, ces associations, elles prennent en charge un patrimoine qui est extrêmement varié, mais qui est aussi représentatif de ce qu'est la diversité du patrimoine aujourd'hui. И помимо масштабного наличия исторического наследия, я хотел бы также отметить его разнообразный характер, его разнообразие. En fait, au sein du réseau, il y a des associations qui prennent en charge un patrimoine qui est un patrimoine dit industriel, d'autres qui travaillent plus particulièrement sur un patrimoine dit archéologique, d'autres sur du patrimoine rural, du patrimoine monumental, religieux. В частности, подобное историческое наследие, исторические памятники, они могут относиться как к промышленным объектам, как к объектам религиозного назначения, социальным объектам. Количество областей, в которых присутствуют подобные исторические памятники, оно очень широкое. Et finalement, les types de patrimoine qui sont pris en charge par l'Union Rempart sont représentatifs de l'évolution de cette notion en France au cours du XXe siècle. И я могу сказать, что мы смогли обеспечить глобальный подход к работе с подобными памятниками за весь 20 век, в тот период, в который мы работаем. La société s'est d'abord reconnue dans un patrimoine monumental. Прежде всего, наш союз получил признание именно в области исторических C'est ce памятников. patrimoine qui a été protégé en priorité Историческое наследие, которое защищается в первую par очередь les premières réglementations. первыми нормативными документами, которые регулируют наши отношения с памятниками, они, конечно же, защищают исторические памятники. Et puis, avec le temps, c'est le patrimoine industriel qui a été pris en compte, puis le patrimoine du quotidien, le patrimoine rural. И постепенно в процессе деятельности нашего союза мы пришли к тому, что появилась необходимость защиты, в том числе исторических памятников индустриального назначения и, так скажем, бытового назначения, повседневного, они также нам интересны. Alors, parmi tous les sites qui sont pris en charge par les associations Rempart, approximativement 75% d'entre eux sont des sites qui sont protégés au titre du Code du patrimoine. И порядка 15%. 75%. Порядка 75% исторических памятников, которыми занимается наш союз, они включены в перечень исторического наследия. Cela signifie que pour intervenir sur ces sites, il faut rassembler des compétences techniques. Что означает факт наличия необходимых компетенций у ассоциации, у союза для работы с подобными памятниками. Et savoir garantir les compétences techniques sur les chantiers, c'est aussi une des compétences développées par l'Union Rempart. И возможность предоставления гарантии обеспечения подобных технических навыков и компетенций также входит в перечень услуг, которые предоставляет наш союз. Également, 8 sites sur 10 qui sont pris en charge par les associations Rempart sont des sites qui sont en milieu rural. Cela signifie qu'ils sont des points d'animation, ils deviennent des points d'animation en milieu rural. И порядка 80% объектов находятся в сельской местности, и из чего можно сделать вывод, что данные объекты являются точками притяжения, находящимися в сельской местности. Alors la raison pour laquelle, dans les années 60, des associations se mobilisent pour sauvegarder un patrimoine, c'est qu'il y a encore beaucoup de patrimoine qui est totalement abandonné, délaissé. Почему же именно в 70-х годах мы приняли решение заняться реставрацией и восстановлением нашего исторического наследия? Дело в том, что именно в эти годы мы стали наблюдать обветшание и ухудшение состояния исторических памятников во Франции. Et bien que protégé par la loi, ce patrimoine n'est pas forcément restauré. Protection ne veut pas dire restauration. Парадокс заключался в том, что исторический памятник был защищен законом на законодательном уровне, но не реставрировался, не прилагались усилия для его реставрации. Alors les associations qui interviennent sur les sites ne sont pas nécessairement propriétaires des sites. Et ça, c'est quelque chose qui est souvent complexe à comprendre, vu depuis l'étranger. Каким же образом мы работаем? Зачастую сама ассоциация, которая проводит работы, она не является собственником объекта. Зачастую для
иностранцев это несколько сложно объяснить и понять, но я постараюсь. La plupart du temps, il y a une association, donc un groupement de citoyens au sein d'une organisation. Обычно несколько граждан, социально активных граждан, они образуют некий союз, ассоциацию, Qui identifie un site patrimonial которые выбирают, определяют определенный объект исторического наследия, qui est abandonné ou qui mérite un travail de restauration, et l'association dessine un projet de réutilisation pour le lieu. которые находятся в запустении или в плачевном состоянии, и, соответственно, ассоциация составляет предпроект по работам, предполагаемым на данном объекте. Alors ce projet, ça peut être un travail de recherche, un travail d'exposition, un festival, des visites, l'accueil de groupes scolaires, l'accueil d'un chantier d'insertion par exemple. И по результатам данных работ есть возможность адаптивного повторного использования данного объекта как для проведения экскурсий, культурно-социальных мероприятий, для театральных выступлений и подобного рода событий. Et pour parvenir à l'organisation de ces activités, il faut aussi restaurer le lieu, et le lieu va être restauré à l'occasion de chantiers de bénévoles. Но для того, чтобы дойти до данного этапа повторного использования объекта культурного наследия, конечно же, необходимо провести определенный объем работ, которые, разумеется, проводятся с участием добровольцев. Et de l'autre côté, on a des propriétaires qui peuvent être des propriétaires privés ou des propriétaires publics. И с другой стороны мы видим, находится собственник. Собственник может быть как частное лицо, так и в его роли может выступать государство. Et il faut trouver un moyen d'intervenir sur les lieux. Donc il faut trouver un moyen légal, un accord, un agrément pour pouvoir s'entendre, appliquer le projet tout en étant en accord avec le propriétaire des lieux. И производство работ, разумеется, легальное производство работ, оно может быть выполнено только на основании определенных документов, утвержденных на должном уровне, на государственном уровне и заверенных подписями уполномоченных лиц. Et donc le lien qui existe entre une association et son propriétaire, c'est un lien qui est un contrat ou un bail de longue durée, par exemple. И в качестве связующего звена между собственником объекта и ассоциацией выступает контракт, договор. Это может быть контракт как краткосрочный, так и долгосрочной аренды. Et la situation idéale étant la signature d'un bail emphytéotique, donc un bail de 99 ans par exemple, qui permet de garantir le travail de l'association dans la durée sur le patrimoine et aussi de protéger le travail bénévole offert par les participants chaque année. И, конечно же, идеальным вариантом нам представляется договор об аренде на 99 лет, что предоставляет нашему союзу, нашим участникам ассоциации возможность проведения комплексных работ на глобальном уровне с привлечением добровольцев. Alors, évidemment, l'objectif, dans le fond, pour les associations, c'est d'abord la transmission d'un patrimoine, donc sa transmission physique aux générations futures. И, конечно же, одной из основных миссий нашего союза это является передача исторического наследия, физическая передача исторического наследия от поколения к поколению. Et cette transmission, nous pensons qu'elle se fait à travers la création d'un lien fort entre des individus et des lieux. И, по нашему мнению, подобная передача исторического наследия, она может осуществляться через точки притяжения граждан, населения к определенным историческим объектам. Voilà, l'idée c'est que puisque les personnes auront une expérience particulière avec les lieux, ils vont en garder le souvenir, ils vont avoir envie d'en prendre soin. Если у человека возникает возможность создать особенные связи, особенное отношение проявлять к тому или иному историческому объекту, у данного человека, конечно же, скорее всего, возникнет желание заботиться о нем и заботиться об его состоянии. Et de même, le site a été abandonné, donc il faut trouver un projet de réutilisation pour que ce site ne soit plus abandonné. Et là, vous avez par exemple l'exemple d'un festival de théâtre établi dans une région rurale, dans le sud de la France, qui perdure depuis des années et qui a permis de maintenir, et de faire connaître et de revaloriser le site.
И подобные объекты, которые находятся в запустении, если мы сможем заинтересовать людей, граждан, создать особый вид связей у них с подобными объектами, конечно же, такие объекты больше в запустении находиться не будут. На данном слайде вы видите пример подобного объекта, который находился в запустении. Этот объект находится на юге Франции, но и в дальнейшем мы смогли провести реставрацию с возможностью последующих проведений театральных мероприятий и культурно-социальных событий. Alors cette transmission du patrimoine, elle est aussi génératrice de liens sociaux et c'est aussi un support à l'apprentissage. Donc il y a des associations qui accueillent des chantiers dits d'insertion. Подобная передача памятников исторического наследия, она также способствует вовлечению молодежи в социальные процессы, вовлечению населения в социальные процессы. Donc des chantiers qui emploient des personnes sans emploi et qui leur offrent des conditions favorables pour revenir dans l'emploi. И также социальной интеграции граждан, так как на подобных объектах есть возможность предоставления работы, активности безработным гражданам, и возможность réalisation их усилий. Et puis il y a évidemment des classes patrimoine, je pense que c'est des choses qui se pratiquent également en Russie et les associations accueillent chaque année près de 20 000 scolaires. И также порядка 20 тысяч школьников принимают участие ежегодно в мероприятиях по реставрации памятников исторического наследия. И я думаю, что в России ситуация похожая. Школьники также принимают участие в подобных мероприятиях. Évidemment, aussi en corollaire de tout ça, le patrimoine crée du lien social, donc il a une valeur sociale et une valeur éducative, et puis il crée du lien social sur les territoires, puisque nos chantiers sont très souvent localisés dans des zones rurales. Ils permettent de créer des liens avec la population locale. И, кроме того, подобные активности по защите, по поддержанию состояния исторических памятников, они позволяют создать и социальные связи, которые чрезвычайно важны, в частности и в сельской местности, где подобные объекты могут стать, если они таковыми не являлись ранее, точками притяжения для сельского населения. Ils génèrent du lien intergénérationnel. Подобные объекты могут генерировать возможности для общения между поколениями. Et sont aussi une manière de faire entrer les personnes dans une mobilité différente, dans un tourisme différent. И предоставлять возможность населению, гражданам, туристам заниматься различными видами активностей. La mise en valeur des sites peut également se faire à travers l'art. Là, vous avez l'exemple d'une manifestation, d'un festival d'art contemporain qui se déroule dans un village rural. Autant vous dire qu'avant avant l'initiative de cette association, on avait assez peu entendu parler d'art contemporain dans ce village de Charente. Кроме того, подобные действия нашего союза, они способны значительно повысить значимость различных исторических памятников, в частности, выявить те объекты исторического наследия, которые раньше были не столь известны, опять-таки, в сельской местности. Un des objectifs également, et un des objectifs atteints par les chantiers et qui permet de transmettre ce patrimoine, c'est la transmission des savoir-faire qui sont pratiqués sur les chantiers. Следующий элемент, которого я хотел бы коснуться, он заключается в том, что на подобных объектах есть возможность передавать технические знания и навыки между поколениями. En fonction des objectifs techniques d'une session de chantier, в зависимости от технического задания, которое присутствует на том или ином объекте, les bénévoles découvrent des techniques, la taille de pierre, la maçonnerie traditionnelle. Добровольцам предоставляется прекрасная возможность открыть для себя новые специальности, новые профессии и навыки. Это обработка камня, традиционные каменные работы, каменотесные. Ils découvrent des métiers dont il est peu question dans le champ de l'éducation formelle, classique.
И у добровольцев также появляется замечательная возможность ознакомиться с профессиями и навыками, которые не предлагает в таком масштабе традиционное образование. Et cette découverte fait parfois naître des vocations parmi les jeunes. И подобные элементы, предлагаемые нашим союзом, зачастую служат определенным мотиватором для молодежи, чтобы заниматься такими профессиями. Il faut savoir que les métiers manuels en France souffrent d'une mauvaise image parmi les jeunes, et le chantier de bénévoles leur permet de découvrir une activité manuelle et de faire tomber les préjugés qu'ils pouvaient avoir sur cette activité. К сожалению, профессии, связанные с ручным трудом, во Франции не пользуются особой популярностью и незаслуженно пользуются, так скажем, низкой репутацией, и наши действия, наши активности, они призваны повысить престиж профессий, связанных с ручным трудом, и заинтересовать молодежь заниматься подобными профессиями. Et si nous parvenons à changer la perception des jeunes qu'ils ont d'une activité manuelle, c'est parce que le chantier est aussi un moment ludique. И мы пытаемся изменить сознание относительно подобных предрассудков у молодежи и превратить работу на площадке также в некую игру, в подобие игры. C'est un moment de découverte interculturelle, c'est un moment d'apprentissage de la vie en collectivité, c'est un moment de prise d'initiative pour les personnes. Так как работы на подобных объектах, они чрезвычайно многогранные. Это и физический труд, это и социальная интеграция участников, и расширение знаний о тех или иных исторических объектах. C'est une expérience sociale qui n'est offerte par aucun autre moment dans la vie. И подобный социальный опыт, опыт социализации нашим добровольцам вряд ли удастся получить в какие-либо другие моменты их жизни. Des personnes de tous les horizons participent à des chantiers de bénévoles. В качестве добровольцев могут присутствовать на площадках люди совершенно разных профессий, возрастов и поколений. Il y a effectivement beaucoup de jeunes qui sont des étudiants, parce que les chantiers sont organisés à des moments où ils ont du temps libre, et puis étant étudiants, ils ont plus de temps libre que des personnes qui sont dans la vie active. Разумеется, большую часть добровольцев, участников составляет молодежь, так как они принимают участие в подобных лагерях и стройках в свое свободное время, а большая часть свободного времени у молодежи приходится на каникулы. Mais les chantiers sont en réalité ouverts absolument à tout le monde, et c'est souvent les chantiers qui sont les plus intergénérationnels qui sont les plus riches. Но наши стройки, наши объекты, они открыты абсолютно для всех поколений. И именно те объекты, на которых удается совместить работу добровольцев разных поколений, представляются нам наиболее интересными. Alors j'ai rassemblé ici quelques données pour vous éclairer un petit peu sur l'ampleur de l'activité chaque année en France. Я постарался систематизировать несколько цифр, связанных с деятельностью нашего союза во Франции в 2017 году. Voilà, il y a un peu plus de 300 chantiers qui permettent de mobiliser 3500 personnes. Нам удалось организовать порядка 360 миссий по объектам и мобилизовать порядка 3550 добровольцев. Et ce qu'il est important de dire, c'est que pour mobiliser 3500 personnes, il en faut beaucoup plus. Et c'est pour ça que tous les membres des associations locales se mobilisent aussi pour mettre en place ces activités. Et donc là, c'est plus de 8000 personnes qui sont mobilisées chaque année. Но наиболее интересный момент заключается в том, что для того, чтобы мобилизовать, активизировать работу подобных 3500 волонтеров, необходима деятельность сотрудников в гораздо большем масштабе, что выражается в 8000, порядка 8000 сотрудников, участников нашего союза и ассоциации, которые приложили усилия для того, чтобы волонтеры смогли работать на наших объектах. Donc ici, le projet chantier de bénévoles, c'est aussi un projet de vie associative pour les membres au niveau local. И подобные стройки, подобные лагеря, они также представляют собой для добровольцев и определенный социальный опыт, который они получают на объектах. Tout le monde s'investit dans l'accueil du groupe, qui est composé de 10, 12, 15, 20 personnes selon les chantiers.
Все участники процесса прилагают максимальные усилия для того, чтобы принять группу, которая может состоять из 12, 14, 16, 20 человек. Cela signifie qu'il faut s'occuper de l'hébergement, qu'il faut s'occuper des repas pour toutes ces personnes, qu'il faut s'occuper des loisirs. Здесь речь идет о бытовых вопросах, о размещении, питании, развлечении участников группы. Définir un programme d'activité qui va accompagner le programme de travail de restauration. Определение программы действий, связанных с реставрацией того или иного объекта. Et tout cela, en fait, ça ne s'invente pas. En vérité, c'est compliqué d'organiser un groupe avec 15, 20 personnes. C'est pas si facile. И все эти элементы, разумеется, не будут соединены сами по себе вместе. Для этого нужна обязательно большая активность со стороны участников. И чем больше участников группы, тем больше усилий нужно прилагать для организации работы. Et c'est pour cette raison que, assez rapidement, l'association Rempart a proposé d'organiser des formations à l'attention de ces associations pour les aider à former des animateurs de chantier. Для того, чтобы ускорить процесс образования вожатых или руководителей работ, старших групп, наш союз, он организовал специальный обучающий курс для вожатых, для руководителей групп, для бригадиров. Et je sais par exemple que l'initiative que vous portez actuellement pour une école des volontaires du patrimoine va aider, va faciliter un processus de ce type. Et je sais à quel point ce sera utile pour vos PIC. И мне чрезвычайно приятно, что подобная инициатива, она совпадает по своему содержанию с инициативой «Школы наследия» и с действиями, которые предпринимает ВОПИК. Alors, derrière ce travail d'organisation des chantiers, il y a aussi tout un travail de communication et de mobilisation des personnes pour chaque année pouvoir accueillir 3000 à 3500 bénévoles sur les activités. И помимо непосредственно самих ремонтных и строительных работ на объектах, стоит упомянуть и деятельность по размещению, по работе с добровольцами непосредственно на местах. Ici, vous avez quelques-uns des visuels qui sont diffusés en France par des affiches, des campagnes d'affichage, partout dans les centres d'information jeunesse, dans les universités, dans les maisons des jeunes et de la culture. Вашему вниманию представлены образцы рекламных материалов, которые мы размещаем в центрах образовательных для молодежи, в высших учебных заведениях во Франции, для того, чтобы рассказать молодым гражданам, кем мы являемся и чем мы занимаемся. Et puis également les affiches qui peuvent être diffusées à l'étranger, puisque une partie du public vient de l'étranger. On accueille 5 à 600 bénévoles venus du monde entier. И, разумеется, подобного вида афиши можно размещать и за рубежом, так как ежегодно порядка 500-600 добровольцев, участников являются иностранцами. Alors cette stratégie de communication, on peut l'appeler ainsi, se développe aussi à travers une interface Internet, puisque c'est absolument incontournable aujourd'hui. И подобная стратегия общения между потенциальными участниками, между пользователями, конечно же, не должна пренебрегать возможностями интернета, так как подобная возможность общения, конечно, она на сегодня вне конкуренции. Donc ça permet évidemment à mettre à la disposition du plus grand nombre l'offre de formation, de chantier proposée par Rempart. И предложение о приглашении участников, добровольцев на объекты Рампар по всему миру, конечно же, мы их размещаем главным образом в первую очередь на нашем интернет-сайте. Il y a évidemment les incontournables réseaux sociaux, nous avons les mêmes et nous les occupons de la même manière. Il faut absolument utiliser ces outils qui sont formidables quand on sait bien s'en servir. Разумеется, мы не обходим вниманием и социальные сети, так как именно через них происходит фактически основное общение с нашими будущими и постоянными участниками. Aujourd'hui, on sait qu'on touche parfois beaucoup plus de personnes par les réseaux sociaux que par le biais du site internet classique, en fait. И я могу сказать, что на сегодняшний день количество новых участников, которые присоединились к нашему союзу, стали добровольцами, большая часть их пришла именно через социальные сети, а не через сайт.
Voilà, puis comme je vous le disais, l'idée c'est de déclencher une émotion dans le public pour lui donner envie de participer à l'action. Et donc on utilise des images qui sont des images réelles, tirées des expériences de chantier. И для нас очень важна именно эмоциональная, визуальная составляющая для того, чтобы заинтересовать потенциальных будущих волонтеров. И для этого мы используем фотографии с наших реальных действительных объектов, на которых мы работаем. Alors là, quand on dort dans la cour du château, difficile de faire plus proche comme lien avec le patrimoine. И что может быть ближе, чем переночевать в палатке около замка, около шато, в качестве прикосновения к объекту исторического наследия. Voilà encore quelques images qui peuvent inspirer. C'est une image issue d'un chantier en Chine, puisque le chantier, c'est aussi un temps de loisir, un temps de convivialité. Подобные фотографии также можно рассматривать в качестве определенного мотиватора, который способствует возникновению интереса у потенциальных волонтеров к работе, к присоединению к нашей организации. C'est un temps aussi souvent d'expression de l'égalité homme-femme en France. И в последнее время во Франции все чаще говорят о необходимости соблюдения равенства полов, равенства между мужчиной и женщиной. C'est un lieu d'apprentissage de la vie en société et nous savons aussi que beaucoup de femmes découvrent les métiers du patrimoine et se forment à l'issue d'un chantier. На наших объектах имеется прекрасная возможность соблюсти полностью подобные правила, подобный закон, так как большое количество женщин-волонтеров, девушек, они обучаются наравне с мужчинами, с молодыми людьми тем профессиям, которые применяются на наших объектах. Alors pour anticiper, là je passe à un sujet un petit peu différent, mais pour anticiper sur des questions qui vont venir, il faut savoir que l'État est particulièrement présent aux côtés de Rempart dans sa mission de sauvegarde du patrimoine. Также необходимо отметить и участие со стороны государства и планирование на будущее определенных миссий. Les associations Rempart au niveau des territoires et la délégation nationale à Paris reçoivent le soutien de différents ministères, notamment le ministère de la Culture et le ministère de la Jeunesse et de la Vie associative. В частности, во Франции союз Ремпар, он получает поддержку на министерском уровне от Министерства культуры, Министерства по делам молодежи и по социальным вопросам. C'est un soutien qui est donné pour accompagner la mission de sauvegarde du patrimoine. Très honnêtement, ça coûterait plus cher au ministère de porter directement les actions que de les faire porter par des associations. Подобные субсидии, подобные гранты, они выделяются на министерском уровне, и, разумеется, это действие, оно может быть несколько дороже выходит министерству, чем предпринимать действия самостоятельно. Et c'est un soutien aussi qui vient valider la mission de développement et d'accompagnement de la citoyenneté chez les jeunes notamment. Но подобные действия, подобные мероприятия, они позволяют, помимо заботы непосредственно об историческом наследии, они позволяют обеспечить вовлеченность молодежи в подобные мероприятия. Donc véritablement la mission sociale de Rempart. И именно в этом заключается социальная миссия, социальная задача Союза Ремпар. Voilà, quelques images encore pour peut-être vous inspirer et vous donner envie de nous rejoindre un jour. Хотел бы продемонстрировать вам еще несколько фотографий, которые, возможно, вдохновят вас на работу с нами в будущем. Ici, la traduction d'une intervention technique de taille de pierre. Это первые шаги волонтера по обработке камня, каменотеса. Et puis ces temps de convivialité dont je vous ai parlé, mais qui sont absolument essentiels. Et pour reprendre les mots d'un bénévole qui a participé à un chantier organisé par VOOPIC, un bénévole Rempart, qui a participé à un chantier VOOPIC au cours de l'été 2017. И для нас чрезвычайно важна социальная атмосфера дружелюбия и гостеприимства внутри наших команд, внутри наших групп. И в связи с этим я хотел бы вспомнить слова одного из наших волонтеров, который работал с нами в 2017 году. C'est un bénévole que j'ai rencontré avant son départ et c'est un bénévole que j'ai rencontré aussi après son départ.
Я виделся с этим добровольцем, с волонтером перед и после его работы, до и после его работы на объекте. Et il m'a dit, cette expérience a changé ma vie. И он сказал мне, что подобный опыт полностью изменил мою жизнь, C'est assez... его жизнь. C'est en Russie. En Russie, c'était Да, à Moscou. Il a participé à un chantier organisé par Voopik à Moscou sur le monastère Donskoy. Это был объект ВОПИК в рамках программы работы с Донским монастырем. Voilà. Et à son retour, lorsqu'on a fait le bilan de son expérience, il m'a dit « Ce chantier a changé ma vie. C'est une expérience formidable. » И этот волонтер сказал, что подобный опыт полностью изменил мою жизнь, был замечательный опыт, очень интересный и познавательный. Voilà, encore quelques images. Еще несколько захватывающих Alors vous фотографий. voyez, les techniques sont variées, mais on a beaucoup de maçonnerie, parce qu'on a beaucoup de travaux, de grosses œuvres sur des sites ruinés. Как вы видите, мы в первую очередь работаем с камнем. Большое количество внимания, времени мы уделяем каменотесным работам, так как большинство объектов, они построены из камня. Voilà, ces moments de convivialité. Атмосфера дружелюбия и праздника. Et puis de diversité culturelle, hein, puisque sur les chantiers, on accueille des jeunes du monde entier, mais on accueille également des jeunes qui participent à des programmes d'inclusion et de découverte de la culture en France, des jeunes français qui sont éloignés de la culture traditionnellement et qui sont aidés pour participer à une action de chantier. Также хотел бы упомянуть возможность прикоснуться к разнообразию различных культур при работе с нами, так как большинство французов, молодых французов, они, к сожалению, не вовлечены в подобный межкультурный обмен. Они не так сильно интересуются культурами других стран, как нам этого хотелось бы. А при работе с нами есть возможность прикоснуться к многообразию культур разных стран в разном проявлении. Donc là, j'ai mis quelques statistiques pour vous donner une idée du public et de la jeunesse du public qu'on arrive à mobiliser. Donc dans les 48%, vous avez le groupe des 18-24 ans. C'est le groupe le plus représenté parmi nos bénévoles. На этой диаграмме вы видите возрастное соотношение наших участников. Конечно же, самая большая часть, порядка 48%, составляют участники от 18 лет и старше. Mais vous voyez aussi que les jeunes actifs, ceux qui ont entre 25 et 34 ans, sont assez bien représentés avec 14%. Но кроме того, 14% добровольцев в возрасте от 25 до 34 лет также свидетельствуют о том, что и в этом возрасте сохраняется повышенный интерес к подобным активностям. Et nous avons des activités spécialement pour les bénévoles mineurs. Donc c'est ce qui nous permet de recruter des personnes qui ont entre 16 et 17 ans et même un petit peu moins. Кроме того, мы имеем возможность предложить определенные виды активности и для несовершеннолетних волонтеров младше 17-16 лет. Mais comme je vous le disais, il y a aussi des participants qui ont beaucoup plus de 25 ans. On a des participants qui ont 50 ans, 60 ans et plus. Но также в наш союз входят волонтеры, участники, которым больше 40, 50, 60 лет. Voilà, donc ça c'était une analyse, mais qui n'est peut-être pas essentielle tout de suite. Здесь представлен очень подробный анализ о том, из каких стран Ce qui est important de retenir dans ces données-là, у нас имеются волонтеры. c'est que le chantier de bénévoles, puisqu'il s'adresse aux jeunes générations, est un moyen de renouveler les membres de vos associations. Наше действие, наша активность, она обращена именно к молодежи. Наше желание заключается в том, чтобы интегрировать и обеспечить возможность социализации и возникновения интереса у молодежи к памятникам истории. Donc là encore quelques statistiques, mais qui montrent bien le ratio hommes-femmes sur les chantiers, puisqu'on est à quasiment égalité entre le nombre de participants garçons et filles. На этих диаграммах вы видите соотношение между мужскими и женскими волонтерами в 48% женщин, 52% мужчин.
et des bénévoles qui sont massivement des étudiants, puisqu'à 70% ils sont dans un parcours scolaire. И большая часть, конечно же, это студенты, порядка 69%, студенты, которые находятся на каникулах. Alors je vous parlais aussi de l'accueil des bénévoles étrangers, et il faut savoir que le chantier, c'est une occasion de mobilité. La mobilité internationale, alors la mobilité, ça se passe en France, et puis il y a aussi la mobilité internationale de la France vers l'étranger ou de l'étranger vers la France. Также я хотел бы рассказать чуть подробнее о том, с какими объектами мы работаем как во Франции, так и за рубежом. Так как в связи с данным аспектом деятельности я хотел бы сказать о определенной степени мобильности нашего союза. Мы можем работать как на территории нашей страны, Франции, так и за рубежом. Et vous voyez là par exemple que les bénévoles venus de Russie en France sont parmi les plus nombreux des chantiers remparts, c'est parmi les nationalités les plus représentées. И в частности, россияне, они занимают первые места среди большего числа наших добровольцев, которые работают на территории Франции. Mais l'action de communication se dirige vers le monde entier, et c'est pour cette raison parce que nous considérons que le chantier est un lieu d'apprentissage interculturel et que la présence des étrangers est essentielle, nous communiquons dans le monde entier. И мы уверены в том, что подобные стройки, подобные объекты являются местом встречи различных культур, различных поколений, и стараемся довести эту мысль до всех наших участников. Là, c'est quelques données sur les motivations quand même des bénévoles. Et ce qui est important de voir, c'est que la préoccupation principale des personnes qui viennent sur un chantier, c'est... Здесь вы видите несколько фактов, связанных с мотивацией наших волонтеров. Что заставляет их прийти на объект? Pardon, c'est le projet de restauration. À 71%, les personnes viennent pour le projet de restauration. Порядка 71% французских волонтеров их заставляет прийти на объект, на стройку, возможность участия в проекте по восстановлению исторического памятника. Pour les bénévoles étrangers, en revanche, la situation est un petit peu différente. Les bénévoles étrangers, eux, ils viennent rencontrer d'autres personnes. Иностранные же волонтеры, для них более значимым является возможность встречи с другими людьми из других стран. Для них этот элемент является более значимым. Alors, un fait qui est intéressant, mais qui est aussi un petit peu inquiétant, c'est que si on regarde 10 ans en arrière, И момент, который заставляет задуматься, если мы вернемся на 10 лет назад, le premier objectif des personnes, c'était la motivation première était de rencontrer d'autres personnes. Первый мотивационный элемент, который был основным, это была возможность встречи с новыми людьми. Et cette préoccupation-là a baissé. И, к сожалению, он на сегодняшний день, этот элемент, он ушел на второй план. Au profit du projet de restauration et de l'acquisition de nouvelles compétences. Его заменило желание участвовать в работах по реставрации, по восстановлению памятника. Alors, je ne sais pas s'il faut y voir un signe d'individualisation de la société, mais en tout cas, il y a eu une petite baisse de cette motivation-là. Я не совсем понимаю, с чем это связано. Возможно, этот элемент свидетельствует о большей индивидуализации в обществе и подобных процессах. Et puis un dernier élément statistique peut-être qui est intéressant pour nous, c'est chaque année nous sondons les personnes à l'issue du chantier. И следующий факт статистики, который описывает деятельность наших участников на площадке. Et ce qui est intéressant de voir, c'est que 62% des participants souhaitent soit renouveler l'opération, leur action, leur engagement, soit s'engager dans une formation afin de devenir animateur, par exemple. Элемент, который связан с впечатлениями наших участников по прошествии того или иного периода работ, в частности, 62% наших волонтеров, которые хотели бы присоединиться на объекте к нам вновь, они хотели бы выбрать другой объект или другой формат обучения. Et le dernier item qui parle de la vie associative de Rempart, même s'il est à un niveau faible, il est quand même suffisant pour indiquer que le chantier permet de renouveler la vie associative.
И, к сожалению, на почти последнем месте находится желание участвовать в социальной жизни Союза Рампар или других ассоциаций. Этот пункт указали всего лишь 19% волонтеров, но, тем не менее, и подобные цифры, они позволяют утверждать о том, что мы прилагаем достаточное количество усилий для социальной интеграции наших волонтеров. Voilà, j'ai bientôt terminé avec cette présentation, mais je voudrais vous parler de cette diapo que j'ai faite avant de venir et qui essaie de montrer en tout cas comment l'engagement dans un chantier de bénévoles. Также в заключительных элементах моей презентации я хотел бы коснуться вопроса обязательств волонтера, социальных обязательств волонтера. Peut être une entrée vers un parcours d'engagement au sein de l'organisation. Рассказать о том, какой путь может пройти волонтер внутри нашего союза, нашей ассоциации. Et ça, c'est très bien parce que ça veut dire que la personne peut devenir un bénévole d'une association locale, puis prendre des fonctions au niveau national ou animer des chantiers. И мы полагаем, что подобный опыт является очень положительным и интересным, так как, пройдя путь от обычного волонтера, участника, вожатого группы, участника регионального совета ассоциации и последующего перехода либо в другой совет, в другую организацию, либо переход на государственный уровень, мы считаем, что подобный творческий, профессиональный путь волонтера может быть очень интересным. Mais elle peut très bien aussi choisir une toute autre forme d'engagement par la suite dans la société. Mais pour Rempart, ce sera quand même gagné. L'objectif est quand même gagné puisque on aura accompagné un jeune, un citoyen dans le début de sa vie d'engagement et on lui permettra de s'émanciper, de se libérer pour aller vers un autre projet associatif. Et ça, c'est quand même très positif. Для нас чрезвычайно важно сопроводить молодежь в момент формирования ее социальных обязательств в молодом возрасте на этапе выбора своего пути и способствовать возникновению подобного социального интереса и возможного потенциального обращения в наш союз. Voilà, j'ai terminé cette présentation, donc je vous remercie de votre attention. Я завершил мою презентацию. В заключение я хочу поблагодарить вас за проявленное внимание. J'espère que ce travail peut être utile et inspirant d'une certaine manière pour Voopic. Moi, je souhaite longue vie à la coopération qui s'est installée en 2016 avec Voopic et surtout à cette école des volontaires qui est en train de se mettre en place. Я очень надеюсь, что моя презентация, мои знания могут быть полезны в нашем сотрудничестве. Хотел бы отдельно поблагодарить Всероссийское общество охраны памятников истории и культуры и выразить признательность за возможность совместной работы, которая была начата в 2016 году, и пожелать долгие лета и успехов в нашем дальнейшем сотрудничестве. À présent, je suis disponible pour répondre à vos questions. И сейчас я с удовольствием отвечу на ваши вопросы, если таковые возникнут. Merci, Fabrice. Мне интересует финансовая сторона. Вот кроме грантов еще на какие финансовые возможности существуют? Или сами волонтеры вкладывают деньги? Как это происходит? Тем более говорилось об аренде на 99 лет. Alors, pour l'organisation des chantiers, il y a plusieurs types de ressources qui sont mobilisées. Il y a les ressources... Да, что касается финансовой стороны вопроса. Donc il y a des ressources qui sont liées à des financements publics. Donc j'en ai parlé, les subventions, par exemple, du ministère de la Jeunesse et des Sports ou du ministère de la Culture. Прежде всего я могу сказать о министерском финансировании. Соответственно, это Министерство по делам молодежи, Министерство культуры, Министерство по делам молодежи и спорта.
peut y avoir des financements propres de l'association qui a organisé un certain nombre d'activités qui lui permettent de financer l'activité de chantier. Соответственно, мы можем говорить о собственных источниках финансирования ассоциации, связанные индивидуально с каждым объектом. Et puis, il y a effectivement une participation qui est demandée aux bénévoles qui viennent sur le chantier pendant 15 jours et qui permet de couvrir une partie, je dis bien une partie, des frais d'organisation. Но также я хотел бы упомянуть и определенный взнос, который производит доброволец для того, чтобы компенсировать расходы, связанные с проживанием и питанием, нахождением на объекте, но данный вид расходов он компенсирует лишь часть. Это лишь некоторая меньшая часть. La participation qui est demandée est basse parce que nous avons les cofinancements. Autrement, sans les cofinancements de l'association, des financements publics, la réalité du coût d'un accueil sur ce type d'opération, qui parfois nécessite la mobilisation de techniques coûteuses, serait bien différente. Таким образом, я могу сказать, что финансирование нашего союза, оно складывается из государственного министерского участия в большей степени и в меньшей степени частичная компенсация расходов со стороны добровольцев за счет их выплат, которые компенсируют меньшую часть от тех работ, от тех затрат, которые связаны с их размещением, питанием и проведением работ на объекте. Ну, первый вопрос у меня такой. Вот все-таки у нас в России есть система поощрения. То есть, если ты студент, и ты волонтер, это бонус, это твой лишний пропуск там, в институте, это уважительная причина, да? То есть у нас это как-то поощряется. Какая система поощрения у вас, вашим волонтерам? И я задам сразу второй вопрос, немножко так, чтобы все расслабились чуть-чуть. Скажите, пожалуйста, вот если люди в таком режиме, например, каникулы, в основном я посмотрела, это молодежь, 50 на 50 женщины и мужчины, как часто происходят браки между волонтерами и как близко, насколько они сходятся во время этих работ? Alors, sur la question de la bonification, la question de la... Alors nous, il n'y a pas d'indemnité des bénévoles, hein, on est d'accord. En France, on a deux systèmes. On a le bénévolat, qui est une action totalement gratuite. La contrepartie que retire le bénévole de son action, c'est le plaisir d'être utile, c'est l'apprentissage de techniques. Что касается системы поощрения добровольцев во Франции, она имеет несколько другой характер, нежели в России. То есть доброволец, он частично оплачивает свою возможность прикоснуться к прекрасному и получить удовольствие от прикосновения к подобным памятникам культуры и архитектуры, как я уже говорил. Donc c'est le plaisir de rencontrer les autres. Ça va être, donc je le disais, l'apprentissage interculturel, mais c'est aussi une forme de vacances, c'est une forme de loisir. Il ne faut pas oublier qu'il y a à peu près 35 heures de travail dans la semaine, mais le reste du temps, c'est aussi de la visite, de la découverte d'une région, par exemple. Разумеется, это возможность прикоснуться к прекрасному, к историческим памятникам, пообщаться с другими участниками, с другими волонтерами. Не будем забывать о том, что 35 часов рабочих в неделю они присутствуют у каждого волонтера, но тем не менее у него имеется возможность получить подобное удовольствие от такой работы. Il faut quand même garder à l'esprit qu'il s'agit d'une action bénévole et volontaire et non pas d'un emploi. Donc l'exigence de travail et de résultats n'est pas du tout la même. И, разумеется, мы должны разделять понятие добровольчества и понятие найма сотрудника, потому что в этих двух случаях ожидания от результата работы совершенно разные. То есть к сотруднику, который был нанят на работу, конечно же, предъявляются гораздо большие требования, нежели к добровольцу. Pour ce qui est de la deuxième forme d'engagement qui existe en France et qui est le volontariat, là, il y a un dispositif qui est mis en place par l'État et qui s'appelle le volontariat de service civique.
Что касается второй, так скажем, опции, второго варианта добровольчества, это так называемый волонтариат во Франции, и это добровольное служение обществу. C'est un dispositif qui permet aux bénévoles, aux volontaires, pardon, d'être accueillis par une association dans le cadre d'une mission bien définie sur une durée de 6 à 10 mois et qui donne lieu à une indemnité financière. И этот закон, если доброволец был включен в данную программу и участвовал в определенном виде работ того или иного характера на основе подобной программы, закона о добровольном служении обществу, о социальном добровольчестве, в подобном случае он имеет право на определенное денежное вознаграждение, возмещение своих затрат. Et pour ce qui est de la seconde partie de votre question, sur les vertus sociales du chantier, effectivement, oui, depuis 50 ans, il y a eu des unions au sein de Rempart à l'occasion des chantiers. C'est arrivé, oui. Что касается второй части вашего вопроса, да, действительно, благодаря нашему союзу было заключено большое количество брачных союзов участников, добровольцев нашего союза Рампар. Mais ce n'est évidemment pas l'objectif principal. Но, разумеется, это не наша основная цель. Спасибо. Не страдают ли объекты реставрации от таких работ? Ah non, surtout pas. C'est au contraire, on est vraiment là pour intervenir dans des situations où le bâtiment a besoin d'une intervention, et c'est parce qu'il n'y a pas d'intervention qu'une association se crée pour intervenir et sauver le bâtiment. Donc l'action est toujours bénéfique au bâtiment, et je vais expliquer pourquoi. Объекты никоим образом не страдают, так как я уже говорил, что выбор объектов, на которых могут работать наши волонтеры, он обусловлен именно состоянием данного объекта, то есть он может находиться либо в запустении, либо находиться уже в весьма плачевном состоянии, что, собственно, и обуславливает необходимость. Donc, il n'y a rien à perdre. Нет, немножко не так. Il y a qu'à gagner. Нет, все наоборот, только есть возможность восстановить. Et par ailleurs, puisque je disais que nous intervenions à 75%, dans 75% des cas sur des sites protégés, но так как мы работаем на порядка 75% наших объектов, это объекты, внесенные в Государственный реестр исторических памятников, la chaîne de projet est incontournable. On est obligatoirement obligé de demander des autorisations pour intervenir, d'expliquer comment l'intervention va se faire, de faire valider cette intervention en amont et après le chantier. Мы обязательно в начале и по завершению работ должны придерживаться всех государственных норм по работе на подобного вида объектах. То есть мы принимаем данный объект в начале работ и сдаем его уже в определенном виде по окончании работ. То есть наши работы, они регламентированы на государственном уровне. Et la première garantie pour cela, c'est de s'entourer d'animateurs techniques compétents et pédagogues. И основная задача нашего союза – это сплотить, объединить волонтеров. В центре подобного объединения должен быть опытный вожатый, руководитель бригады, бригадир, который обладает необходимыми знаниями и навыками. У меня вопрос по поводу специалистов-реставраторов, которые работают на одном объекте, максимальное количество специалистов, именно реставраторов, и какие требования вы предъявляете к этим людям, какой отбор, могут, может быть, российские коллеги попробовать себя на эту должность. Спасибо. Pour ce qui est de la taille du groupe qui intervient sur le chantier, ça dépend vraiment de l'objectif technique du projet. S'il s'agit d'intervenir sur une portion de mur qui est restreinte, il faut que le groupe soit d'une taille raisonnable pour pouvoir intervenir de manière correcte, que les personnes ne se gênent pas.
Что касается размера группы, которая может работать на том или ином объекте, все обусловлено объемом работ. Если речь идет о небольшом памятнике, конечно, группа будет небольшая. Если речь идет об элементе крепостной стены, группа также будет небольшая. Donc c'est très variable et surtout ça dépend des objectifs qui ont été fixés en amont du chantier. Sachant que en moyenne, nos chantiers accueillent 10 à 12 participants. Donc il faut que le site soit gérable et qu'on puisse organiser le travail sur ce site de manière correcte. Конечно же, все зависит от характеристики того или иного объекта. В среднем количество участников, добровольцев в нашей группе составляет от 10 до 12 человек. Так как группа должна быть управляема, необходимо обеспечить управляемость группы и возможность работы всем участникам, всех загрузить работой. Pour ce qui est de l'intervention sur les sites et des choses que l'on demande aux participants, on demande qu'ils aient un vaccin, une vaccination anti-tétanos, éventuellement un certificat médical. S'il y a du travail en hauteur sur échafaudage, on demande que les personnes, enfin on informe en tout cas les personnes. Et l'assurance, elle est prise en charge par Rempart, puisqu'il y a une assurance globale à l'échelle de Lyon pour le travail bénévole. Что касается требований, предъявляемых к волонтерам, здесь я могу упомянуть прежде всего необходимость прививок, это противостолбнячные прививки, также необходимость страховки, которую обеспечивает сам союз Рампар, и средства защиты, средства страховки для тех добровольцев, кто работает на высоте на строительных лесах. Est-ce que j'ai répondu à votre question? Достаточно ли полно ответил на ваш вопрос? Я прошу прощения, но я спрашивала не про волонтеров, а про самих реставраторов, то есть специалистов, которые работают с группой. Nous, on a toujours, généralement, sur un chantier où on va faire de la maçonnerie, par exemple. Prenons l'exemple d'un chantier où on va faire de la maçonnerie sur une portion de mur qui fait la longueur de la scène ici. On va avoir un maçon pour un groupe de 10, mais il y a aussi un autre animateur qui n'est pas technicien, mais qui va être capable de distribuer quand même le travail avec le maçon. В качестве примера могу привести участок крепостной стены длиной, например, с эту сцену. В данном случае мы привлечем к работам одного профессионального реставратора каменотеса, сотрудника, кто может работать с камнем. Также в группе будет второй вожатый бригадир, но не технического образования, а, так скажем, больше связан с административными, с организационными вопросами, и непосредственно сама группа. Mais pour un stage taille de pierre, par exemple, là, on a besoin d'un technicien pour 6 personnes. Si on est sur un stage ou un chantier de restauration de peinture murale dans une église en hauteur, on a généralement un restaurateur pour 4 personnes. Что касается соотношения профессионального реставратора и добровольцев, в случае, если мы говорим о мастерской, о семинаре по работе с камнем, обучение, здесь мы можем говорить о соотношении 1 к 6, то есть 1 профессиональный реставратор, вожатый, и 6 добровольцев. Если речь идет о восстановлении фресок или элементов росписи в церкви на высоте потолочной росписи, здесь мы можем говорить уже о соотношении 1 к 4. Вы знаете, я хочу сказать буквально пару слов в завершение нашего мероприятия. Вот я когда вначале говорил, я старался не сказать вам сразу вот такие, что ли, тезисы, самые главные, которые мы для себя выяснили в результате 1,5 вот уже лет сотрудничества с Рампар. Очень хотел, чтобы мы их здесь чтобы мы с вами сами их узнали. И спасибо вам большое за ваши вопросы, поскольку благодаря этим вопросам вот мы как раз, мне кажется, на эти сложные моменты и ответили. На самом деле существует несколько мифов. Ну, я бы сказал, вот глобально 3 вот в этой сфере, я так себе вижу. Первое. Сохранение наследия – это задача только государства. Второй. Доброволец, добровольчество в сфере сохранения наследия – это просто разновидность бесплатного труда, какого-то дополнения, да, какой-то вот истории. Это абсолютно не так. Это тоже миф. И третий миф, что доброволец равно дилетант. Или что, когда мы говорим о добровольчестве в сфере сохранения наследия, мы говорим о нарушении каких-то норм, правил, регламентов. Вот все эти 3 мифа
я могу отвечать точно за нашу организацию, за наши объекты, мы их развеиваем каждый день. Я надеюсь, что немножко убедили сегодня и вас в том, что добровольчеству в сфере сохранения наследия место есть. Есть место действительно деятельному участию гражданского общества в такой благородной задаче, как сохранение культурного наследия нашей страны. Спасибо вам большое, что вы сегодня здесь.